Идем сюда. Куда пошел, брат? Домой идем, пошли домой. Домой идем. Домой идем или что? Опять мы не хотим идти домой. Ну пошли до моря сходим, пошли до моря сходим. Пойдем. Это мы всегда, пожалуйста, ребята. Домой нет, к морю, да. Иди штанину поправлю, Бат, стоять. Бат, поправим штанину одну. Давай. Нет, а меня ждать разве не надо, Бат? Какой-то водоплавающий пес. Посмотрите сегодня, какое море. Изумрудно-голубое. Изумрудно-голубое. Очень красивое. Домой идем?